Всем привет, с вами на канале Дашка Няшка. И сегодня у нас будет страшилка под названием «Стук в окно». Один мальчик жил в большом селе. Он был в университете, и ему было 18 лет. Один раз, когда он ложился спать, он выпил чай, сказал бабушке спокойной ночи и пошел ложиться в кровать. Перед тем, как он лег в кровать, он уже одной ногой лег, а по другой прошелся мерзкий холод, как будто его невзрачно пронзила смерть. На это он не обратил никакого внимания и пошел дальше ложиться спать. Он заснул, как всегда. Он очень поздно засыпает, наверное, где-то к часу ночи. В полночь он заснул, наконец-то. Но потом он проснулся в 3 часа ночи от какого-то внезапного стука в окно. Тук. И он проснулся. Ему было так страшно, что он даже не мог повернуться в окно и пошевелиться. Он подумал, ему было все равно как-то на этот звук. Он думал, он захотел дальше поспать, потому что ему завтра должна быть контрольная. И он лег обратно. Через 5 минут он услышал опять пронзительный стук. Только еще громче. Он замолчал. Он почувствовал, что он не дышит. И он даже не осмелился опять повернуться в сторону окна. Он заснул. Потом опять его разбудил этот шум. Он думал, это мерзкие детишки опять ходят и просто настукивают. Подумал я. Но зачем же детям шутить надо мной? И все-таки дети бы не стали так стучать, так долго стучать, потому что человек все равно же спит. Я думал про себя и тихо нашептывал. Призраков не существует. Призраков не существует. Призраков не существует. Призраков не существует. Он на улице, а я дома. Он на улице, я дома. Призраков не существует. Пока я не услышу стук в окно, я в безопасности. И вдруг раздался этот стук. И он дальше не прекращал нашептывать себе это. Призраков не существует. Призраков не существует. Он на улице, а я дома. Пока я не услышу стук в окно, меня не будет. Призраков не существует. И так он не прекращал говорить, нашептывать себе это. И когда он опять услышал этот стук, его просто выбесило. И он так боялся еще одновременно. Он посмотрел в окно, он очень
очень осторожно повернулся в сторону окна и увидел, что это чудовище стояло в его доме и стучало в окно. Всем пока, подписывайтесь на канал Дашка Няшка, и с вами была Страшилка. Давайте наберем 100 тысяч лайков. Просто 100 лайков. Ну, всем пока. Всем удачи, до новых встреч. Вау!